Еще один не очень приятный аспект порошковой проволоки заключается в том, что очень много дыма. Но опять же, его этим не испортить, просто придется чистить, потому что свисающие капельки шлака будут мешать вам варить рано или поздно. В общем, по факту, если отбросить все лишнее, то плюс в том, что не нужен баллон, а минус в том, что мерзкий шлак и надо зачищать, потому что стальные капли разлетаются везде. Но опять же, я знаю человека, допустим, у которого нет машины, и он делает чистовые изделия на продажу. Он пользуется порошковой проволокой, чтобы с баллонами не геморроиться, и, соответственно, в любом случае ему все швы приходится зачищать, так как это чистовое изделие на продажу.